Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. В началі оперативного совещання одразу представляю вам нового руководителя комунального підприємства «Желтовод теплосеть» Сергій Александрович Донченко. Сергій Александрович народився в 1957 году. має два высших образования. У него первое образование в 1986 году закончил Криворожский горный институт за специальностью горный инженер. И затем он получил второе высшее образование непосредственно по своей специальности, по которой он сейчас работает. Не работал, он инженер теплотехник, получил второе высшее образование в Криворожском техническом университете. Ну, до этого он также получил образование специальное в Криворожском техникуме, горной электромеханики, получил квалификацию техник электромеханик. То есть целый набор у него есть специальностей, опыт работы достаточно серьезный. Проходил воинскую службу, отслужил с 76 по 78 год. С 78 года по 87 год, год работал электрослесарем, то есть начинал с самых низов. Последняя должность, если я правильно понял с его биографии, он работал замдиректора общества с ограниченной ответственностью энергетический фактор. До этого работал замдиректора по сбыту тепловой энергии государственного предприятия Криворожская теплоцентраль. У нас проведен был конкурс. Конкурсная комиссия заседала, допустила к собеседованию с городским головой двух человек. Это исполняющий обязанности до 1 августа 2016 года Александра Владимировича Хавренко и Донченко Сергея Александровича допустила. После собеседования с каждым, которым я провел, я принял решение заключить контракт. Контракт – это особая форма трудового договора. Посмотрите, Кодекс закона о труде определения контракта, который определяет дополнительные, как правило, обязанности. Как правило, контракт срочный. С, Александ... с Сергеем Александровичем заключен срочный трудовой договор, контракт до отопитель... на отопительный сезон, в принципе. То есть я все-таки взял на себя смелость и сменил руководителя перед отопительным сезоном. Александр Владимирович Ковренко сейчас едет, доезжает до Киева, решает вопросы, связанные с деятельностью предприятия. То, что никак не могли решить, это вопросы, связанные с субвенциями, субсидиями и так далее. Он попытается этот вопрос решить сегодня. А Сергей Александрович приступает дня к обязанностям руководителя этого предприятия. Революции он делать не будет. Его задача обеспечить отопительный сезон в городе Желтовод. Это основная задача, которая ставится. И если возможность будет, все-таки либо сохранить на действующем уровне, не дать упасть предприятию ниже, чем оно есть, либо все-таки попытаться поднять предприятие с точки зрения экономической, по крайней мере. Потому что ситуация на предприятии, как и на всех предприятиях тепловырабатывающих, она катастрофическая. Кроме того, я представляю вам исполняющего обязанности директора коммунального предприятия ПЖРО Полякова Андрея Петровича. Он исполняет обязанности сегодняшнего дня. Павел Владимирович Запека устал уже исполнять обязанности, поэтому принято было решение пока возложить обязанности руководителя этого предприятия на Полякова Андрея Петровича. Поляков Андрей Петрович имеет высшее образование, а также закончил также Криворожский техникум по специальности, связанной с автомобильным транспортом. Начинал с работы у Мартена, Несколько лет долгих отработал у Мартена непосредственно в горячем цеху. После этого работал в том числе заместителем директора коммунального предприятия, в том числе работал директором торгового предприятия. Последняя работа связана со строительством. Он руководил участком настройки, то есть он компетентен в вопросах строительства и вопросах сметообразования. Работал с трудовым коллективом со строителями. Сейчас будет работать с коллективом ПЖРО. По этому предприятию также будет объявлен конкурс, как и по всем предприятиям, где у нас исполняют обязанности, не имеющие контракта руководители. У нас есть положение о порядке проведения этого конкурса. Андрей Петрович сейчас поработает. Если все будет нормально, он захочет принять участие в конкурсе, пусть принимает участие. Так же, как Александр Владимирович Ковренко принял участие в конкурсе, но, к сожалению, договор или, к счастью, не с ним был заключен. Также здесь и по ПЖРО. То же самое, какое-то время Андрей Петрович поработает, чтобы предприятие, по крайней мере, стабилизировалось, потому что коллективу требуется уже как бы какой-то руководитель сейчас. И после этого будет объявлен конкурс, процедура конкурса. Предполагання конкурсантів, конкурсна комісія відбере. І після цього я определю з ким заключить договор. У така ситуація в нас. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм.